Привет, друзья! Видел я в интернете много роликов по поводу износа втулок рессор волговских, уазовских. Об износе втулок вследствие проворота втулки либо в корпусе рессоры, либо проворота серьги во втулке. Дело в том, что ни втулка, ни серьга в ней проворачиваться не должны. Эти плоскости должны стоять очень плотно, а втулка должна работать как сайлентблок. То есть внутренний слой резины должен деформироваться во втулке для того, чтобы автомобиль стоял стабильно на дороге. Все это крутиться не должно, а должно работать как сайлентблок. И я решил с вами поделиться способом установки втулок рессор, после которого они у вас проворачиваться не будут ни на серьге втулки, ни втулка в корпусе рессоры. Способ этот я придумал не сам, я его прочитал в инструкции по эксплуатации автомобиля ГАЗ Волга. Была у меня когда-то Волга, теперь у меня УАЗ Патриот, но тем не менее втулки там тоже есть, и этот способ меня выручает уже не первый год. Сейчас втулочку бросим в бензин, потом расскажу зачем, а мы перейдем к инструкции. Вот она, та самая инструкция. Перед монтажом втулки необходимо тщательно очистить и промыть бензином посадочное отверстие в головке рычага и металлическую распорную втулку. Также следует промыть бензином резиновую втулку и монтировать ее в смоченном состоянии, не дав просохнуть. Смоченная в бензине втулка легче монтируется и лучше пристает к рычагу и распорной втулке, что исключает проскальзывание, а следовательно и преждевременный износ. Резиновые втулки следует держать в бензине 10-20 секунд, но не более 1 минуты. Дело в том, что вследствие нахождение втулки в бензине, верхний слой резины разрушается и становится скользким. И при установке втулки в рычаг, на Волгах передние рычаги были на втулках, либо в рессору, высыхая, втулка прилипает, соответственно, к корпусу рессоры и прилипает к серьге. Вот сейчас мы ее достанем, она стала скользкая такая, сопливенькая. Прилипает и приклеивается там, что, соответственно, устраняет проворот втулки в корпусе рессоры и устраняет проворот втулки, соответственно, на серьге. И втулка начинает работать правильно, то есть как сайлент-блок. Эти плоскости приклеены, а деформация происходит внутри резины. То есть износа во втулке внутри нет, износа во втулке снаружи нет. И все это работает правильно, и автомобиль стабильно стоит на дороге. Вот такой вот способ, который я вычитал в инструкции, который помогает мне уже не один год долго и качественно эксплуатировать резиновые втулки. Всем пока, до новых встреч!